Зрелищность и уникальность национальных состязаний в Мордовии была продемонстрирована в 2008 году. Именно тогда впервые состоялся фестиваль Тюштян-Алксимат. Передовой опыт республики успешно переняли финно-угорские регионы, а перед этноспортом региона 13 возникли новые горизонты. Ничего ведь не составляет ввести в школьную программу, особенно для младших классов, там, где дети восприимчивы, 1 или 2 урока физкультуры в этом стиле, где можно рассказать и показать, и дать им попробовать на себе национальные состязательные традиции. Дети это воспринимают на ура. Новая методика пропаганды культуры мордовского народа опробована в соседних регионах в виде мастер-классов. За последний год их проведено больше 30. То, что национальные состязания вызывают интерес, нет сомнений. Спортивные секции с этим направлением посещают немало детей. На данный момент Павлом Мигуновым разработана методика преподавания. По его словам, программа «Минимум» для школы – это 2 урока физкультуры и 2 урока макшанского или эрзянского языка, посвященных национальным состязаниям. Но опыт энтузиаста в образовательную сферу республики внедрить пока не получается. Финансово незатратная программа. Почему бы и не сделать? Как говорят, ну давайте пишите Волкову, пишите Путину, пусть он нам распоряжение даст, мы уж тогда зашевелимся. Ну а сами-то как? Ну мне это вот неприятно такие вещи делать, как бы должны сами. Особую актуальность этноспорт, так же как и этнотуризм, приобретает в преддверии чемпионата мира по футболу. Это еще одна возможность показать гостям самобытность и неповторимость культуры мордовского народа. Татьяна Михалкина, Андрей Климантьев, Вести Мордовия.